тайме тоже мы более строго действовали в обороне. Единственное, это этот мяч пропустили. Проспал ладка Литвинцев, не доработал. Поэтому и пропустили. Так, в принципе, чтобы какие-то моменты, что у них, что у нас... Я не могу сказать, что было много. У нас был момент у Женя Апанасенко, был момент у Влада, не успел он закрыть передачу по линии. Ну, и у них такие тоже были моменты, но я не скажу, что проиграли полностью. А вот ровно наоборот, то, что попросил у ребят, что бояться нечего, надо играть, идти вперед, играть выше, прессинговать. То, что у нас и получилось, потому что если прижимаешься с этими командами к воротам, это большая проблема. Немало, мало что забыл переможный гол для Шахтаря. Вы с ним очень тепло общались перед матчем. Ирония? наверное, это, как говорится, у меня карма моя. Я как не вспомню, сколько футболистов, работает работая в Металлурге в Запорожском, поехали в Луганск, проиграли в Луганске, Лазарович два забил. Ну, это жизнь, это бывает. Ну, я рад за то, что Малышев вышел и принес эту победу. Именно за него рад, что он достоин того, чтобы играть. Все команды будут нареть желанием занять как можно выше место и попасть в Евролигу. Мы, кроме этого, искренне, честно скажу, 6 очков разницы с Киевом. Еще есть шансы тоже все равно побороться. Есть две игры с тем же Киевским Динамо. Поэтому вся борьба нас ждет впереди.